Получается, летом в 23 году показывал типа, что можно зайти в горрисмот, типа ну делать анимации, но можно легче зайти в горисмот и понакачать типа, Адоновский туалет и снимать их. Да, я типа да. посмотрел и короче начал делать. Вот вот это тут я уже начал грузить контент такой серенький, чуть-чуть учеба -чуть, брал. А, ага, тут типа на, на Перезаливах? по 200 баксов в день капало. Да, да. Я, типа, сделал анимацию, сразу же я на канал выгружал, то есть, каждые 4 дня. Потом придумал какой-то свой прикол, два, как бы, мультика объединил. Вот, и пошло. Кстати, за месяц монетизацию на этот канал добил. А сколько я был рекордный месяц по доходу? А, 3200. І всі гроші ти виводив, виходить, на асенс на карточку, типу все окей. Да, на карту папіну. Супер, супер. І ти в готівку їх знімав чи так просто е, на карті? Налічка. типу, в банк приходиш, забираєш не приват, а південний по надільну карту зі. А можеш ще так, в гривні що? перевести, що просто буде, як це в гривні В гривнях в прикольні смотрети. Да, да, да. 300 30 тисяч непогано, скільки у тебе дев'ять тисяч гривень. Нормально. Кайф, кайф вообще. Я, я просто за тобой сижу сейчас, того, типа у тебя там пару видео помню на канале на ютубе было, там где ты рассказывал, делал манга с анимацией и так далее. Вот, я за тобой следил, а потом что-то я перестал что-то делать на Ютубе, и решил тебя взять вот это обучение, чтобы что-то начать делать, чтобы мотивация была. Понял. Вот, и такую нишу ты офигенно посвятил, просто такая бомба, капец. Я канал посмотрел, сколько они там рубят, это вообще ну, по, истории, по историям, да? Да, да, это вообще супер. То есть тут где-то, получается, с 10 тысяч. У меня тут RPM 5 на канале. Да, я знаю, что потом, типа, оно будет родиться до 6, 7, 8, будет по 4 Угу, да, и типа, вот тут уже 50 баксов, да тут где-то. А сколько у тебя получается хронометраж видео? Сколько хронометраж видео да? Хронометраж сейчас... О, по 40 минут. А вот на создание одного видео сколько часов Я Одного видео, ну где-то до часу. До часу. Угу. Думаю до 30 минут где-то, 30 часов. Кайф. Кайф вообще. Если не отвлекаться. И получается за месяц, месяц вы еще на монету туда? На этом за два. Получается, когда монету дали? Позавчера вроде. 16 июля. На 17 даже. Видос, если ты, помню, говорил, что нужно делать, а потом угу. еще где-то видосов 5 І мне дали монету. Ну, кайф. кайф. Я просто так... на перестраховку роблю. Вот mm -hmm. да, просто типа ганаша було... все, монетку дають. Типа, тому да, на нейронки, на типу, вообще любой шаблонный контент, по факту, це можна підключати монету. У меня кстати, был такой канал. Он Digital Circus. Короче, вот этот мультик. Я начал делать вот такую вот хрень, типа, реакцию на анимацию. А -а -а. Я сделал эту анимацию, а вот эту я стырил. И, то есть, я там... У меня в день там было 150-200 баксов до 300. Ну, там, и, типа, 4 дня мне деньги покапали, и все. Потом сняли. Да вот, если бы я не тупанул, было бы охеренно, вот. Оп-оп-оп. Там можно было бы прям до хрена поднять денег. А ты гроши с этого канала вывел, или таких не вывели? Да, вы. А, короче, чё, как тут было? Я подаю апелляцию, проходит месяц, мне ее принимают, и деньги приходят. Короче, 900 баксов я вывел свои. Да. Кайф. А вот <coughs> на что ты потратил, если не секрет, эти деньги, типа, с YouTube? Ты мне писал, что ты купил скутер, вот. Типа, а, ну да. Что вот, я такие, там, купил? после, типа, заработка с YouTube. Что ты за с ними сделал? Сейчас вспомню. Там, ну, ст -стап обновил, если даже если с YouTube брать. Купил в себе вроде бы MX. Там iPhone купил, 14+. А, ну и потом, типа, вот у меня, я как бы накопил денег и начал в YouTube делать сейчас. Последние два месяца, чтобы больше да. зарабатывать. Потому а что, там, скутер Да, не надо на месте стоять. За 50. Там еще повезло, там, где, типа, так бы 60, а так 50 вышло, там, по скидкам. Кайф. Okay. А что, взагалі, можешь сказать людям, которые вот только будут м -м, начинать YouTube, вот, заходить на обучение, но что думают, не знаю, что им нужно YouTube, что не нужно. Что ты можешь порадовать от, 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 от Ой, что могу сказать? То, что нужно брать, все изучать, как бы, это реально на YouTube можно зарабатывать деньги. И главное не бояться делать видео, и главное, если ты взялся, то есть выпустил видео, их нужно регулярно выпускать, анализировать постоянно, что ты делаешь, смотреть, как другие делают, повторять за ними. И все получится. То есть постоянно надо учиться и не бояться. То, что YouTube — это, я не знаю, выходы мира, как сказать, еще. Тут mm -hmm. что хочешь, можешь сделать. Доброе, дякую тебе за интервью.